ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Вторник, 10:30. Сосногорский суд. Оглашение приговора. 4 тома уголовного дела, 3 месяца заседаний, более 15 опрошенных свидетелей. Год назад, 30 июля, произошло ДТП на дороге Ухта-Сосногорск. Легковушка попала в яму, не заделанную дорожниками. После вылетела на встречную полосу и столкнулась с грузовым авто. 2 человека погибло, 3 инвалиды. На скамье подсудимых мастер дорожных работ, по чьей халатности и произошла трагедия. Увидела я там ужас, особенно когда заглянула я в машину, которая уже обслуживала. И там оказалась моя племянница Анастасия Кожевникова. Я не знаю, я уже не помню, конечно, там все я ей кричала. Там говорят люди, которые были, они говорят, что я кричала, там наша Настя. Потом когда я уже поняла, что в той машине находится Настя, а на земле лежит еще одна девушка, значит, это Маша. Потому что они все время не разлей вода. И поэтому я стала кричать, что еще это и наша Маша. Еще и довелось мне ее обслуживать. Вообще, конечно, ужас был нереальный. Преступная халатность мастера в том, что автомобилисты были не предупреждены об опасности. Не было многих ограждений и знаков. Один из имеющихся сообщал о неровности на дороге, но по факту было препятствие. Глубина штробы 13 сантиметров, ширина практически во всю полосу движения. Яму рыли бензорезом и отбойным молотком. Как сказали в суде рабочие ДРСУ, если бы использовалась фреза, то и глубина была бы по ГОСТу не более 5 сантиметров. Чтобы ему дали срок. Нам как бы не в деньгах дело, ни в чем. Нам надо, чтобы его, наказали, чтобы мы боялись дальнейшего, что это наказуемо. Потому что сколько слышали, дорожное это было безнаказуемо. В ходе следствия был выявлен ряд нарушений в коме дорожной компании. По предписанию сделали внутреннюю проверку. Оказалось, инженер Ухтинского ДРСУ создал условия к преступлению мастера дорожных работ. Нерадивого сотрудника привлекли к дисциплинарному наказанию. Сам подсудимый виновным признает себя частично. Его поддерживает начальство дорожной компании, где он до сих пор работает, а также некоторые рабочие. Единственное, был инцидент, еще раз повторю, что когда один из свидетелей заявил, что нечего было ездить пьяными за рулем. Но была же экспертиза, и она однозначно показала, что все ребята были трезвы, ни у кого алкоголя не было обнаружено. Такое мнение, конечно, обижает родственников. Свидетель помолчал на наши замечания и, в принципе, разошлись, немножко покричав. Потерпевшие планируют взыскать деньги, потраченные на лекарства, операции и прочее с коми дорожной компании. Приговор – 5,5 лет лишения свободы в колонии-поселении. Дополнительно запрет на 3 года заниматься строительством и ремонтом дорог. У подсудимого есть 10 дней на обжалование приговора. До этого он будет находиться под подпиской о невыезде.